увидеть вот эти здания, но а, а что будет внутри с... города, как их особо не беспокоит. Они почему-то предполагали, что мы будем стоять с моей спиной на той площади, жаркой площади, без деревьев, где сейчас страдают от жары наши доблести милиционеры, которым я сочувствую. Но мы, слава богу, свободные люди, можем выбирать настоять, и слава богу, мы свободные люди, можем стоять на деревьями. Потому что тогда площадь делать на такую. Нашли которые в самом буквальном смысле слова при подбурдойдеры, которые населяют деревья. И некоторые из них присутствуют здесь, и очень мы помним, что вы сделали для города, и мы продолжаем то, что делали мы. Предлагаю, предл... Предлагаю поприветствовать этих людей, они Неделю назад, когда была заявлена та, эта акция, 10 дней назад, мы предполагали, совершенно, что ситуация будет совершенно другой, что городской совет будет пытаться ломать нас через колено, будет пытаться проводить решения незаконные, плохое, необоснованное, не учитывая еще наших интересов. Мы предполагали, что нас будет гораздо больше, и мы будем действительно там что нас будет настолько больше, что мы не поместимся на этой площади, нам просто придется зайти в создание, может быть, было бы и так. Мы активно работали и с депутатами, и с общественными организациями. И огромное спасибо средствам массовой информации, которые нам помогли. Спасибо депутатам, которые нам помогли. Спасибо жителям Одессы, которые ощутили важность этой проблемы и были готовы в будний день сюда прийти в огромных количествах. Это все привело к тому, что готовность наша защищать свои права привела к тому, что эти права даже самой готовностью были защищены. Почему мы собрались здесь, а не за моей спиной? Причин много. Первая причина, все, надеюсь, все уже знают, что городской голова принял решение не выносить на рассмотрение этой сессии проект генерального плана. Поэтому сегодня, кроме на, на данный момент, на сегодняшний день, других требований к депутатам и городскому голове на данный момент у нас нет, и поэтому мы будем решать свои вопросы. Потому что Отсрочка приема генерального плана – это пока что всего-навсего отсрочка. Если он не поменяется кардинально, если в него не будут внесены глубочайшие изменения, возможно, если он не будет разрабатываться с нуля, то он будет вынесен не на эту, а на следующую сессию в таком же виде. Это не нужно никому и в первую очередь нам. Поэтому нам предстоит очень большая, серьезная, не побоюсь этого слова, каждодневная работа. Сделать так, чтобы новый генеральный план, который появится либо после изменений, либо после полной переработки, либо после разработки новой, был генеральным планом, в котором будут отражаться наши интересы. Почему наши? Потому что интересы всех остальных людей, которые обладают ресурсом, финансовым, административным, в конце концов элементарной наглостью для того, чтобы свои интересы пропихивать вопреки закону, а следовательно и нашим интересам, они их и так пропихнут. И не нужно о них беспокоиться. Беспокоиться нужно о нас. Потому что за наши, за общественные интересы, за парки, за скверы никто не будет не платить деньги, не нарушать закон, не используя свой административный ресурс. Поэтому или мы сейчас вносим эти все наши интересы в генеральный план, или в течение 30 лет этот город будет не наш, а их. Поэтому повторю еще раз, я очень рад, что вы пришли, нам предстоит серьезная работа, и сегодня мы эту работу начнем. Спасибо.